Почему мне стало не понять тебя? Я думал, это не всерьез. А теперь я не могу прожить и дня. Это перегруз, это передоз. Но почему переключиться совсем не могу? Просто тону, иду я ко дну. Хочу лишь тебя я одну. Ну почему? Наверное, потому что это мои чувства одновременно радостно. И почему-то грустно. Наверное, потому что это мои чувства одновременно радостно. И почему-то грустно. Почему не могу избавиться от мысли о тебе? Почему мне понравилось, ударила любовь по голове? Но почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему так получается? Я так люблю, хочу тебе сказать. Наверное, потому что это мои чувства одновременно радостно. И почему так грустно? Наверное, потому что это мои чувства одновременно радостно. И почему так грустно? Спасибо. Ваши аплодисменты, Евгения Соломка. Не уходи. Студия спортивного танца. Правильно? Нет? Эстрадного? Какого танца? Студия современного танца Джой под руководством Елены Бережной. Ваши аплодисменты.